Запись по счету. По виброизоляции это два слоя X Pro Expert. Это битумная виброизоляция 4 мм. В принципе, ни хрена не будет. Вот два слоя и можно стоять на крыше. Вибра вообще пушка. Все проекты тиксовские, не тиксовские. У нас очень много народу берут эту вибру. Реально крутая. Здесь мы не вибрили, потому что здесь нахрен не надо. А вот основную часть здесь, лоб и прочее, все завибрено. Короче, вообще пушка вибра. Оп. Ребята, всем привет! С вами Динамик Авто. И это обзор еще одного нашего проекта. Это Toyota BB. На 4.18. Тьфу, блядь. Ребята, всем привет! С вами Динамик Авто. И это обзор еще одного нашего проекта Toyota BB. Смотрим. Ну-ка, давай как в том видео. На могете умеете. Как раз сидишь нормально, да? Умеете, хули, могете. Заебись. Четко. Получается у вас действительно. Умеете, могете просто. Money make you dance. Money make you dance. Money make you dance. Money make you dance. Make you feel like you the man. Just spread it in your hand. It's such a good feeling. Cause money make you dance. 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 Make you feel like you the man. Just spread it in your hand. It's such a good feeling. Cause money make you dance. I get it out the mud. I got it out the mud. I ran that paper up. I feel like I'm the plug. These 40 whole slugs. I swear it shows love. No matter she's my baby, ain't gon' fuck a nigga up. I'm from the bottom of the trenches. This money got me living. Sometimes they say I'm tripping. I'm disrespecting bitches. I'm in love with getting this guap. So now I got you hot. Them stacks hold value and I get it from the block. Them late nights I was trapping. I'm serving but I'm packing. We give your ass 30. How one's no slacking. That money is my friend. I want it, no pretend. My grind on King Kong. Every day I'm trying to win. Money make you dance. Money make. Итак, ребят, всем привет еще раз. Сегодня расскажем вам про наш еще один проект, это Toyota BB. Она у нас уже 3 года, но мы так и не сняли про нее ни одного обзора. Она уже претерпела несколько изменений в себе, и сабовое звено, и фронты, и тылы, и прочее. Ну вот, пришло время, так сказать, рассказать вам про нее. Извините, что по рабочке, то есть готовы уже разбирать, но решили все-таки снять видео, что и как, и почему. Ну, наверное, по традиции начнем с под капота. Обычный NZ, 1,5 литра. Что у нас здесь? Генератор сейчас непосредственно стоит от Nissan, HR15 двигатель. Здесь у нас в регионе на Дальнем Востоке очень популярный генератор. 140 ампер, стоимость его 2500 плюс-минус. До этого стояли TSA Industries 420 ампер. Потом стоял некоторое время Мехман 320, вот, но сейчас их сняли, повезем на ребилд, отправим Ване Лебедеву в... Ой, не помню откуда он. Ну, не знаю, Ваня Лебедев, TSA Industries. Вот. Хороший генератор, но 420 для 1,5 литра прям многовато. Прям многовато, поэтому вот так. Здесь у нас идет 3 протяжки плюса, 3 протяжки минуса, брендового кабеля Kix 50 квадрат через предохранители и уходит в багажник на литий, на дистрибьюторы. Там мы дверь откроем, она тяжелая, правда, как тварь. Вот, но откроем, там у нас питание и прочее, там уже покажем. Так, что у нас там по фронту? 6 пар DTN 48. Tornado Sound твиттеры играют у нас от 2 каналов Kix 4.160 QS Black Edition. Дальше у нас 4 пары Kix EM 6.5, так называемые киксолетки. Они у нас играют от 2 мостов, также QS 4.160 Black Edition. 6 пар Z850 D20 неодинамики, мидбасы лютейшие. На каждую дверь идет у нас по одному Gorilla 3000.
Вот такие с одной стороны и с другой стороны еще один. На медбасы. К тылу мы сейчас вернемся. Вот такой богатейший тыл. К тылу вернемся. Так, ну давайте по сабам тогда, что ли. Вторая калиточка. По сабам. Самое интересное. Это 4 18-х гориллы. Оформление у нас БП-6. До этого у нас было оформление БП-4. До этого было оформление стена Фи на двух таких 18-х. В итоге в этом сезоне мы пришли к БП-6. Кстати, смотрите, какие у нас карточки есть. Да, девочка с Благовещенска. Селена Арт, что ли, такой у нее инстаграм. Ну, потом приложу. Вот такие всякие нежные карточки делает. Сама рисует. Вот как-то так. Короче, что хочу сказать по ББ-6. Первое. Это шикарное оформление, которое нам очень понравилось. В плане музыки очень широченная полка, отдача и прочее. Витрище. Короче, прекрасное оформление. Жалко это все ломать, разбирать. Но надо. Но надо. Скругление порта вот такое сделано. Подсветка RGB. По трубам это 3 200-х трубы с раскрывами спереди, ой, сверху и снизу. В принципе, хватает такого сечения порта. Вот. Ничего мы не игрались. Вот клетка как была, с БП-4 осталась. Мы сделали горизонтальную перегородку. Сабы, то есть, грубо говоря, разделили пополам. Что там где-то литров 400 плюс, там 30-20. Что сверху осталось, все скругление, скруглено везде. То есть острых углов нет, что снизу, что сверху. И все. Вот как-то так. Кстати, в продаже 18-хи. По передней части авто потолок фанера, как вы заметили, в Рапторе. Пол фанера. Сиденье от Паджеро Рикаро. Штатные износились, не подходили, так как мы пол зашили, подняли, да, грубо говоря. И поставили вот такие Рикаро. Панель управления, главный вольтметр. Это вольтметр у нас схема переключения между банками. Показания. То есть у нас здесь умелец есть, собрал схему такую. То есть 1 вольтметр мы поставили. И чтобы посмотреть вольтаж на каждой банке, просто переключаем между ними и все, и видим, кто из них убегает. Балансиров нет. Регулятор генератора, это от прошлого генератора, соответственно, не работает. И сами в кнопочке включения. Сабвуферы, миды, СЧ, ВЧ, тылуха и подсветка. Но подсветку мы здесь не реализовывали, не успели. ГУ. Классический 80-й Пионер. Басухой управляли мы через регулятор выносной в РЗ-ФРЦ. Очень удобная штука, прекрасно сидишь, на коленочках прибавляешь, убавляешь, и отлично. Обязательно безопасность, огнетушитель. Вот, по салону переднюю часть, кстати, мы не переваривали, просто в вибре. Здесь у нас сварена клеточка, но фанера просто через герметик прикручена. Особого здесь вот такого. Да, конечно, хотели прибавить результат, но результат на закрытую 158,9 на DB-драге показали на финале. На открытую одну дверь здесь в гараже неофициально видели 165. То есть особо ничего не пристреливали, просто вот в плане басухи, в плане игры жирнючий бас, очень широкая полка, куча ветра, ну реально много ветра, там видосы приложу, может быть, говорю, еще сейчас попозже включим что-нибудь. На каждый саб
У нас подключены они вот так. 1, 2, 3, 4. То есть на каждые 2 саба один 15-киловаттный усилитель. Тоже Gorilla Bass. Вот они у нас, кстати, находятся здесь. Вот, Gorilla Bass 15 тысяч. Это у нас на 2 саба с этой стороны. И один усилитель, второй, точнее, такой же на вторые 2 саба. Через тулмейкеры. То есть это здесь в каждый саб 4 плюса, 4 минуса подходит. Питанием, так сказать, не обделялись. Вот, что еще, что еще? Ну, клетка, соответственно, сварена. Так, ну что, переходим к тылу. Тыл это 16 штук, 8 пар Kix GBN 8N, GB8N. Это ширики, которые в двухполоске могут играть, тоже 8 дюймов. Играют они на оставшийся объем, то, что сзади осталось от клетки и прочее. То есть, когда двери закрыты, вот так, и все, там они на закрытый объем играют. Переоткрываешь двери, панчить начинает лучше, глубже. Короче, типа фазики. Вот, твиттеры обычные, Kix DTC 28C, 10 штук. Играют они, кстати, от QS 2.160 на канал, что-то там сопротивление чуть ли не в 1 Ом 0.8, что ли, получалось там, не помню, но играл. Играет. По РЦА, кстати, по РЦА потом, вот еще один Gorilla Bass 3000 на мидбасы, который на дверь, и одна 3000-я Gorilla на вот все миды, которые в тылу находятся. Вполне хватило. Вот как-то так. В системе стоит RCA Hub Bass Warrior. В принципе, все четко с ним было. Сейчас откроем тылуху. Она тяжеленная просто. Сейчас попрошу ребят помочь. Посмотрим там, что питание, дистрибьюторы и прочее. Вот дверь в открытом состоянии. Держатель 5-й двери. Труба металлическая. Короче, весит она, конечно, знатно. Порядка 100 килограмм, я думаю. Сзади, кому интересно, это выглядит вот так. Говорю, объем. Играл на объем, вот все, что осталось здесь. Куча проводки. 50 квадрат. На пятнашке вот по 4 штуки и прочее. Плюсовой дистрибьютор, все через предохранители, шина медная, минусовой, вот так выполнен вертикально, куда залез. Секция лития 770 ампер поставили в таком положении, отъездил весь сезон, проблем никаких. Вообще все отлично. Кстати, литий в продаже 70 тысяч, состояние у него не вздутый, ничего вообще, все прекрасно. Проверки, шмерки там и прочее. Вот она непосредственно схема, которая переключает у нас показания между банками на релюшках и прочее. В принципе, сзади все. Вот так это реализовано. Так, сейчас мы закроем 5-ю дверь. Тихо-тихо. Давай. Так, ну и в конце так, подхлопни. Оп. Все, закрылось. Так, пацаны помогли. Кстати, Андрей непосредственно то, что нам варил все проекты. Надо сюда сварка, приварка сделать. Вот, пиши сюда. Можно. Все, что хочешь, тебе приварить. Так, вот так закрывается тылуха. Че, попробуем сейчас что-нибудь включим? Музычку поиграем. Так, включили усилители, включили музыку.
Короче, тылуха в совокупе с фронтом, с басухой на улицу играет, ну, просто шикарно. То есть очень много людей заценило, из Хабаровска ребята, то есть мы ездили по Дальнему Востоку. Ну, короче, очень круто играет и очень громко на самом деле, и панчит, и все. То есть еще соревнования, там видео, если где-то есть, я подкину, чтобы было понятно. Короче, тылуха вообще удалась. Самый в чем сок, это можно ехать и валить на ходу. То есть у нас закрывался это кофром, вот этим пластиковым, стеклопластиковым, на болты прикручивалось. Когда надо, сняли и погнали валить по городу. Короче, басуха. Ну что, вот такой проект у нас получился, но настало время с ним прощаться. Жаль, конечно, сейчас начнем разбирать. Много железа уже продано с него, но какая-то часть осталась. То есть твиттеры с тыла 20-ки, кому что интересно, там цены будут смешные. Пишите. Как-то так. Не знаю, порадуем ли мы вас и себя новым проектом в следующем сезоне. Пока непонятно, но думаю, что через сезон обязательно что-нибудь еще сделаем интересное. Всем спасибо за просмотр. С вами была Динамик Авто. Всем пока.